через очки разглядеть непросто. Они такая мелочь, что их почти что нет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Они чинят изнутри Утюги, моторы, телефоны MP3, прочие приборы. Без них часы не ходят. без них не светит свет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Я недавно их видал, Не поймал лишь малость, только папа мне сказал. просто показалось.